Нас не отпускает. То ли пост на закат, надо уходить, это нос накатал на себя, чтобы свалить, то ли чертов азарт. Кашу заварил, расхлебываю сам, так что завали, ночь звездопад, солнце ворот, нет, мне не сдобровать, но шажок за порог, себя шоу запорол, сам за собой сжег сад, вычтил хард, пропустил ход, это снова я, свой компас потерял, еще не взорвал, бонус материал, ночь сочинял, что есть мочь, и начинял, и чертов глобус для тебя, помнишь, о чем я, дескать, завязал, дэшку затянул, демку записал, снова песню затянул, пускай рифмов купидант, обозреватель порицает, поебать, меня прощает мой рассветный Петербург, кирит, колесо, без принципа, не сноч, колесо катится ад, не сов, ты не пей, чтобы упасть вниз, пропасть, и лишь тогда внезапно вернуться наверх, когда все слова зевак предадутся забвению, будь меж камней, маршрут нелинейный, мы переживем это смутное время, кирит, колесо, еще без принципа, не сноч, колесо катится ад, не сов, ты не пей, чтобы упасть вниз, пропасть, и лишь тогда внезапно вернуться наверх, когда вниз по тяжкану закрадутся сомнения, вдруг окончание, суть возвращения, мы переживем это смутное время. Открови не раз такая пьянка, как себя не вел бы, я бы все равно упал позже, я гулял по рельсам, как Янка. Несу разные узоры бытия на моих подошвах, крашиваю детство, непонятно, Холмс. Рано или поздно бы нагнал завал с прошлым, в общем, нарисую сценку наглядно. Демка так-то яд, но ебучий цензор, цепкий, как пиявка. Внутренний все кидал в помойное ведро, но теперь харе, пой мое нутро. Я проделал работу над собою до седьмого пота, чтобы занять кого-то своей болью на микро. Того, кто едет болью на микро, того, кто едет сонный в переполненном метро. В школу и СИЗО, из полиса в село, же домосомных поставляет всюду дорами и фасонью, что СИЗО возобновленного коде новый эпизод. What? Колесо, без принципа, не сноч, колесо катится ад, не сов, ты не пей, чтобы упасть вниз, пропасть, и лишь тогда внезапно вернуться наверх, когда все слова зевак предадутся забвению, будь меж камней, маршрут нелинейный, мы переживем это смутное время. Колесо, еще пять принципа, не сноч, колесо катится ад, не сов, ты не пей, чтобы упасть вниз, пропасть, и лишь тогда внезапно вернуться наверх, когда вниз по тяжкану закрадутся сомнения, вдруг окончание, суть возвращения, мы переживем это смутное, смутное, смутное время. Ну, разные мысли у меня здесь прошли, я потерялась опять. Это вот, знаете, когда этот поток пошла, оксимиронский, там вроде норм, как бы, еще. Слушайте, я сейчас на секунду просто отойду, мне очень жарко, и мне что-то... Я вам сейчас расскажу, конечно, не правильно, может быть, нет, но... Ну, в общем, две мысли какие. Про колесо это... Ну, можно сказать, чуть-чуть буквально, в смысле, про некую, там... катиться вниз, куда, с каким колесом, благодаря какому колесу мы можем катиться вниз, типа, пробивать дно, ну, типа, наркотическое, да, то есть, вот именно тема зависимостей, то есть, вот этих, вот. А второй момент все-таки может быть как вариант тоже именно с точки зрения акцента на более, ну, масштабном плане, более глобальном, скажем так, именно с точки зрения, там, не знаю, уклада политики, государства, фиг знает, типа. Ну, про смутное время я имею в виду. То есть он уже, грубо говоря, там не понимает, не разделяет, у него свои взгляды, но при этом он уже пытается это вот показать. Сейчас, подождите, мне надо... О, я...